что, вот и закончилась установочка второго дополнительного вентилятора. Стало, конечно, не так, как хотелось, но, по идее, довольно все неплохо. Бачок установлен, все монолитно. А все почему? Вот сегодня Андрюха помог мне в этом деле. А все потому, что на баке не предусмотрено. Предусмотрено только под один вентилятор. И вырез под бачок. А под второй, вот это вырез был бы больше. Граждане китайцы, делайте вот так побольше вырез. И все будет четко вставать.